В программе Demand Forecasting присутствует универсальный механизм создания формул и расчетных мер. Данный механизм позволяет пользователю самостоятельно создавать различные формулы, например, такие как средняя абсолютная процентная ошибка, МАП, точность прогнозирования или Forecast Accuracy, взвешенная дистрибуция, нумерическая дистрибуция, и многие другие. Всевозможные соотношения и сравнения одних мер с другими, например, отношение фактических продаж к оперативным планам продаж, отношение текущих продаж к продажам предыдущего месяца, отношение текущих продаж к продажам текущего периода предыдущего года, разницу между оперативными планами продаж и стратегическими планами а также настраивать разнообразные расчетные меры, которые могут состоять из набора различных входящих данных. Например, факт продаж скорректированный. Вычисления могут производиться как в натуральных величинах, так и в процентах. Рассмотрим некоторые формулы подробнее. Факт продаж скорректированный. ФПС. Это расчетная мера которая позволяет объединять факты продаж из разных источников. Например, первичные продажи, вторичные продажи, экспортные отгрузки. А также учитывать дополнительные показатели. Ручные вычистки пиков, дефициты, акционные отгрузки. Именно данная мера используется при расчете математических моделей прогнозирования спроса. Отношение факта продаж к согласованному плану продаж позволяет определить отношение текущих продаж к ранее запланированным и согласованным с руководством планом продаж. В данных расчетах также можно использовать сдвиг периодов. Например, при сравнении текущих продаж и продаж за данный период год назад. Нумерическая или количественная дистрибуция показывает процент торговых точек, которые работают с данным товаром на определенной территории. И рассчитывается по формуле количество торговых точек, куда был отгружен товар за период одного месяца, деленное на общее количество торговых точек которые присутствуют на территории. Средняя абсолютная процентная ошибка ⁇ МАП. Это среднее значение разности между фактом продаж и моделью прогноза, взятая по модулю и деленная на фактический объем продаж за анализируемый период. Таким образом, данный функционал значительно расширяет возможности системы по анализу различных моделей прогнозирования, их сравнению и принятию окончательного варианта прогноза спроса.